Как дела? Нормально. Сегодня мы будем ловить рыбок. Серьезно? Чем будем ловить рыбок? Удочкой. Удочкой? У тебя такая удочка есть? Да, маленькая. Это у нас такая мини-рыбалка, да? Да. Мини-рыбалка, тут такие маленькие-маленькие рыбки, которые нужно ловить удочкой, да? Еще есть маленькая удочка. Маленькая-маленькая удочка. Ну что, попробуем? Я уже завел рыбалку, да? Я буду отпускать, а ты пробуй лови, да? А ну давай. А ну ловим, как она там ловит. Ой, поймала. Хватай быстро, хватай, вторую лови. Ой, как тяжело ловить, как же она быстро крутится. Ой, смотри, желтую поймала. Круто. Две. Ой, что? Ой, еще одна желтая. Две желтые. 3 рыбки мы успели словить за время, пока крутится, да? 4? Да. 3 словили, и 3 осталось. Да? Итого мы поймали 3 рыбки. Вот еще это круто. Вот эти рыбки поймать. Еще рыбки осталось поймать, да? Так, что, мы будем заводить тогда и заново ловить дальше рыбок, да? Так, мы теперь заводим, значит, дальше. Заводим дальше. Завели. И опа, ловим дальше рыбок. Ловим быстренько, ловим рыбок, ловим. Не поймали. А почему мы ничего не поймали, Оля? Ты что? Мы же так всю рыбалку профукаем. Останемся без рыбы, да? Нет, не останемся мы без рыбы. Мы будем сейчас крутить, пока не поймаем всю рыбу. Опа! Нужен. Опа, розовую поймали. Розовую рыбку поймали. И что у нас осталось? 2. 2. Какие 2 рыбки у нас осталось? Оранжевые. Точно, 2 оранжевые рыбки у нас остались. Да? Что, будем ловить оранжевых рыбок? Да. Да, точно? Да. Потому что они такие оранжевые. Оранжевые рыбки это такие опасные рыбки. Не опасные. Ну почему? Оранжевый цвет он какой? Он предупреждающий, поэтому они могут быть... Ой, поймала как быстро. Ты прям рукой ее хочешь поймать еще одну? А, не успели? Надо хорошо заводить, но мне одной рукой не очень удобно. Поэтому будем по чуть-чуть ловить, да? Раз. Удочку поправь. Ты что, леска запуталась? Посмотри. О, молодец. Что так? Все нормально? Все. Итак, ловим. Раз, два, 3. Поехали! Лови ее, эту рыбку. Лови ее быстро. Давай. Чуть не поймала. Ай-яй-яй. Ну, еще раз давай. Еще давай разочек попробуем, да? Попробуем еще раз. Я поправила. И раз, два, 3. Лови. В ротик. О, молодец. Ура, мы поймали всю рыбу. Все. Красота. Поймали всю рыбу. Пока-пока. Пока-пока. Что, прям все? Пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.